Всем привет! На связи компания PandaWay. Сегодня мы приехали в представительство компании BYD для того, чтобы сделать тест-драйв на один из самых интересных электромобилей, китайских электромобилей на сегодняшний день. Это BYD Han EV. Так, ремень безопасности. Когда вы вставляете его, он раз, оп, подтянул. Вот смотри, вот я вставляю его, оп, потянул. Сега, кей букей дзели. 不能， 不， 对，它是只能在这一块屏幕上这里显示，对，它不能就导到那个屏幕上去。但是这样的话也很方便嘛，你直接这样看就可以了。 Минус в том, что нельзя перенести навигацию сюда. Даже какая-то минимальная информация о навигации здесь у вас не будет. Только здесь. Спроси, вот она очень жестко, мы сейчас по кочкам едем, да, она жесткая очень. Может он мягкую сделать? 他说这个就是那个动起来很硬，就是有没有软一点的？ 你是说底盘这块吗？ 啊，对对。 我们固定的。 Аниати наговое. Нету такой комфорта или что-то поменять. Не меняется, да? Да, не меняется. Это чувство твердое. Да, твердая. Вот, ребят, подвеска жестковатая, и мы думали, здесь можно поменять режим комфорт, спорт. Менеджер говорит, что не меняется. 我们这个驾驶模式可以调节的。现在我们是 Eco 嘛 ，Eco 模式。 Eco，对。 对，然后后面还有 Sport， 对，可以试一下这个 Sport 模式。 Поверните уже можно спорт. Сейчас переключили в спортивный режим. Давай, теперь нажимаем, готов? Поехали. Нет, я не был готов, оказывается. О, нормально. Тормоз приготовились? Нет, подожди, мне надо камеру выставить. Готов? Да, готов. Хау. Это не комфортный автомобиль для комфортной размеренной езды. Это уже спортивный автомобиль, я бы сказал, с очень быстрым набором скорости. Они заявляют 3,9 секунды, но замерить мы не смогли по секундам, но оно близко к тому, да, Антох? Да. Тормозной путь очень короткий, набирает скорость мгновенно. Мне ж плохо стало, когда мы набирались, мне что-то затошнило. 这个车辆保持在一条车道上面。 然后不用手动弹。它会自己修正方向，它会自己修正方向。 А, Они они где-то как Ливан, Да. где-то Да. ломает так. Здесь сейчас, да? Так, сейчас мы активировали режим автопилота, который будет удерживать нас в полосе движения. Проверим, как он работает, как отрабатывает автомобиль, как он видит другие цели. 40度不也在调整了吗？ 这个是开启了自适应巡航了，它是能达到一个就是说我刚才给您说的半自动驾驶的一个模式嘛，它是在这个模式下它可以方向盘可以自己进行修正的。但是如果您不开这个的话，它是自己不会修正的。你不是说到60度它才60才可能？ 它是要开启这个自适应巡航之后，它才会这个修正方向。 Что-то потерялось вообще, да? 因为它这个是角度非常小的，它不会说这种角度过大的时候它会修正。 Марин, спроси, почему он съехал там с полосы? Он ехал и потом в сторону уехал. 为啥他刚才咱们走着他就偏了方向了？Он говорит, когда мы были там, которые так ехали, там на дороге вот это белые полоса это вообще не видно было, поэтому эта машина не видела. Ребят, ну вот менеджер говорит, что в том месте, где мы сейчас съехали с полосы, машина, в принципе, была на автопилоте, он говорит, что была слабая полоса, и машина ее не распознала. Но я вам скажу, что такую полосу Ливан распознает очень хорошо. Мы, кстати, я думаю, наверное, следующее мы видео снимем про Ливан, да, Антох? Как раз про автопилот. И мы вам покажем, как он отрабатывает все эти полосы. Здесь меню управления кондиционером. Минус то, что, допустим, вы хотите сделать тише, немножечко тише его. Не температуру, а именно скорость вращения вентилятора. Нажимаете и попадаете полностью, то есть закрывается у вас экран карты, и вы попадаете в меню кондиционера. Теплее и холоднее можно сделать, не закрывая окошко. А вот скорость вентилятора только при попадании в основное меню. Или из заднего меню
для управления пассажирами, для управления кондиционером пассажиром. Посадка такая спортивная у него, знаешь, такая вот прям вот сжатая, да, такая прям. Она... Вот в Ливане ты сидишь, как-то так вот, оно вальяжная такая, да, такая, ну, кресло. Да. Вальяжное. А здесь вот прямо оно тебя собирает, не дает там расслабиться и мысленно заставляет контролировать дорогу. Включение лампочек происходит сенсорным нажатием. Здесь у нас камера. Security камера, которая, если вы ушли из автомобиля, вы можете открыть, активировать ее, и она будет следить за состоянием вашего автомобиля. Если вдруг что-то произойдет, движение какое-то, она вам пришлет уведомление. Подвеска, смотри, какая жесткая, да? Угу. Но она спортивная подвеска. Автомобиль предназначен для жесткого управления. Не зря он в лосиных тестах набрал хорошие баллы. Ну, одно удовольствие водить такую машину, правильно говоришь? Но мне комфортнее Ливан водить. Почему? Вот приятнее, потому что комфортнее езда. Это, знаешь, мне кажется, это вот молодежный такой автомобиль. Ну, наверное, да. То есть это вот как бы для холостого парня, как я вижу, да, вот так представляю просто. Топ-менеджер, молодой топ-менеджер. Холостой топ-менеджер, который просто хочет, почувствовать все прелести молодости своей, вот, погонять, покатать девочек. Ну, это прикольно. Радиус меньше, чем у Ливана. В Китае очень популярное заведение называется KTV. Это место караоке, где они поют караоке, песни. Так вот, в этой машине есть возможность петь караоке, подключаете микрофон, и в длительных путешествиях вы поете, едете и поете с друзьями. Так вот, для этого есть специальный режим. Конкретно вот он, вот этот режим. Вы его включаете и поете ваши любимые песни в дороге. Здесь музыка, настройка эквалайзера и есть настройка звучания музыки. Вот, допустим, у вас играет музыка, и вы хотите, чтобы играла музыка только у водителя. Перетаскиваем ползунок вот этот вот сюда. Музыка играет здесь. Только у меня. Только у меня. Теперь к тебе. Как ты слышишь это? Я отдаленно слышу очень. Где-то Мне там громко, там хорошо. вдалеке, да. Слушай, супер, это классная функция на самом деле. Да? Марин, теперь к тебе, видишь? У тебя теперь играет. Вот теперь там. Или у всех. Какую кнопку мне сейчас нажать, чтобы здесь карта показала мне? Одну кнопку. 按一个现在怎么能一键恢复到就是导航那里？导航吗？一键恢复导它航。这个один 它是 раз 多任务嘛，这个是多任务的界面。一次。那您就返回主界面，然后再点一下这个，一键恢复不了的。1раз нет. Ну вот тоже, да, это как бы такой небольшой минус, допустим, если вы в дороге едете за рулем, у вас нету времени там отвлекаться на экран, заходите в какие-то настройки, и вы хотите быстро перейти в режим карты из настроек, допустим, из музыки выйти, да, вы это не можете сделать. Вам нужно, как в телефоне, нажимать режим окон, нажимаете на режим окон, где отображаются последние. Все быстро, конечно, работает четко, да, вообще вот отрабатывает как бы. Но, тем не менее, вам нужно зайти в режим и здесь найти карту. Если вы там много до этого используете приложение, вам нужно найти карту и нажать на нее. В Ливане конкретно кнопочка одна. Нажал на нее и сразу возвращаешься в карту. О, прикольно подтягивает ремешок, но потом все равно расслабляет его. Внимание, ускорение. Она пушка! Обалдеть! Слушай, вообще гонка. Класс. Руль хороший. Наливной такой, знаешь. Прям чувствуется каждый поворотик. Вот мое движение минимальное, она вот по чуть-чуть и едет. А включилось, смотри, у меня режим включился, он не дает мне тапку нажать. Я хотел сейчас газануть, а он определил, что впереди машина, а он мне не дал поехать. Да. Прикольно.
Вот, а сейчас сразу же дал. Вот как только я перестроился на полосу, нету впереди машины, он мне разрешил поехать быстрее. О, приятная машина. Как она быстренько, слушай, до 120 просто улетела. Ну что, Марин, быстрая машина? Очень быстро. Голова уже Да, на такой бы машинке, да по МКАДу. Да в ночное время, когда она пустая. Слушай, так она и перестраивается четко. Оп. Не так, чтобы она вот в резко ушла. Я говорю, руль классный, информативный. Руль вообще классный. Почему я не слышу никакого оповещения звука? очень близко, когда они будут. Я сейчас проверяем очень близко. Так, вот девочка была, пикнула. Нет. Еще дальше. Вот тут слишком близко. Некоторые девочки не успеют нажать на тормоз. Компания BYD – это лидер в автопроме Китая. Компания выпускает автомобили уже 25 лет. На этот раз они выпустили автомобиль Han EV и Han DM. Кстати, автомобиль Han DM тоже здесь присутствует. И вот здесь вы можете на него посмотреть. Внешне они очень похожи. Есть отличия в капоте, есть отличия в оптике. Честно говоря, мне оптика нравится больше у Han DM, чем у Han EV. Но это лично мое мнение. Так вот, Han DM это гибрид, который оснащен электромотором и двигателем внутреннего сгорания. На нем мы останавливаться не хотим, так как здесь установлена батарея емкостью 15,2 кВт-час, которой хватает всего на 50-80 км. В основном же этот автомобиль работает от 2-литрового турбированного мотора мощностью 141 кВт и крутящим моментом 320 Нм. Но сегодня мы поговорим не о нем, а мы поговорим о чистом электрокаре BYD Han EV. Данная модель способна проехать от 550 км до 605 км на одном заряде, в зависимости от комплектации. Это может быть комплектация с одним электромотором и передним приводом или с двумя электромоторами и полным приводом. Длина автомобиля 4,98, ширина 1,91 м, высота 1,5 метра. Колесная база 2,92. В любой комплектации установлены 19-дюймовые колеса шириной 245 мм. Минусом данного автомобиля я бы назвал его клиренс. Клиренс составляет 13 сантиметров. Ребят, но все мы должны понимать, что это больше спорткар, чем обычный автомобиль, предназначенный для бездорожья. В максимальной комплектации суммарная мощность двух электромоторов составляет 363 кВт, 494 лошадиных силы, крутящий момент 680 Нм. Разгон до сотни 3,9 секунды. Автомобиль оснащен новым типом батареи, так называемой Blade Battery. Это литий-железофосфатная батарея емкостью 76,9 кВт-часа. За прототип данного автомобиля был взят китайский суперкар BYD E-Ceed GT с разгоном до сотни 2,9 секунды. В зеркалах имеются поворотники, и в зеркале со стороны водителя имеется датчик NFC. Вы можете открывать этот автомобиль, используя свой мобильный телефон. Фары выполнены в современном стиле, такие красивые, изумительные фары. Вообще автомобиль по дизайну выдался очень классным. Но это не просто так. Дизайнер данного проекта, данного автомобиля, это бывший шеф-дизайнер компании Альфа Ромео и Audi. С левой и с правой стороны находятся зарядные точки. С левой стороны у нас высокоскоростная зарядка постоянным током, которая, как вы уже знаете, заряжает автомобили от 0 до 80% за 30 минут. И с правой стороны зарядка переменным током. Зарядка переменного тока. Что интересно,
посмотрите, как она подсвечивается. Это удобно. Удобно, когда вы стоите на парковке где-то с плохим освещением или же ночью. Открываете этот лючок и видите, куда вам подсоединить разъем зарядки. Зарядка стандартного китайского типа GBT. Подходит она только для Китая. В странах Европы, России, Америки, другие типы. Но ее можно использовать через переходники. Кстати, о Европе. Данный автомобиль компания BYD обещает поставить в продажу уже в конце этого года, 2020 года. Посмотрим, сдержат ли они свое обещание. Но если она будет продаваться в Европе, то, скорее всего, в ближайшем будущем будет продаваться и в России. Это хорошая новость. Ну, а граждане Украины могут обрадоваться, так как они могут ее взять с Европы уже в конце этого года. В данном автомобиле по периметру расположено 12 парктроников, которые четко отображают дистанцию до препятствия. 6 спереди и 6 сзади. Камера спереди. По камере в зеркалах. И камера сзади. Прикольный такой дизайн ручек. Насколько он функциональный зимой в морозы. Может быть, это все замерзнет и не вылезет, не даст вам открыть машину. Смотрите, как это все работает. Ручки прикольные, они утапливаются, да, и ничего нету. Как бы чистый корпус. Но мне не нравится шум, с которым они вылезают и залезают. Ребят, хочу выразить благодарность нашим менеджерам по продажам в России и в странах СНГ. Они намного грамотнее продают машины, чем в Китае. Мы сейчас сидели с менеджером, полчаса мы пытались от него добиться, есть ли в этой машине английский язык. В итоге он пошел куда-то, узнал, пришел и сказал: нет, нету. Оказывается, есть. Те, кто столкнулся с этой машиной, может быть в Китае, да, даже если нас смотрят, вот D-Link, и здесь language, пожалуйста. Language у вас тут есть. Language, так, ага, вот. Китайский или английский. Жесткий информативный руль. Регулировка есть как по высоте, так и по вылету. В топовой комплектации это происходит электрическим путем. В базовой комплектации регулировка механическая. На руле с левой стороны управление круиз-контролем и автопилотом. С правой стороны изменение дистанции до ближайших автомобилей. Наверху камера 360 градусов. Нажимаем. И на большом дисплее у нас отображается камера. Здесь можно покрутить, нет? Как ее крутить? Вот 3D. 3D. Вот так можно крутить. Смотри, она такая маленькая, такая игрушечная, машину поставили. В Ливане по-другому отображается. Да, в Ливане как-то, ну, размеры, да, они совпадают с окружающей средой. Монитор вы можете держать как в горизонтальном положении, так и в вертикальном. Меняется он нажатием, два варианта. Первый — это нажатие на руле с левой стороны. Второй вариант — это нажатие кнопочки на самом мониторе. Монитор 15,6 дюймов. Монитор водителя 12,6 дюйма. Мониторы очень сочные. Картинка отображается четкая, яркая, красивая. Далее, с правой стороны на руле сверху у нас прием вызова, вызов голосового помощника, управление режимами. На мониторе водителя есть разные варианты отображения дисплея водителя. Давайте посмотрим, что здесь имеется. Вы можете вывести отображение давления в шинах, установка лимита скорости. При установке данного лимита автомобиль выведет уведомление о превышении данного скоростного режима. То есть сама машина может ехать со скоростью больше установленного лимита, но выйдет предупреждение. Можно вывести информацию об ошибках в системе. О, кстати, есть таймер ускорения, можно было его включить. Можно выбрать такой режим, где у вас с правой стороны отображается таймер ускорения.
еще раз давай выскажем благодарность менеджерам в России по продажам, которые знают свое дело и расскажут про машину все, что хотят. Еще раз благодарность нашим российским менеджерам, которые бы не допустили такой ошибки. Они бы обязательно показали бы этот дисплей и обязательно показали бы, что этот автомобиль разгоняется до сотни за 3,9 секунды. Я злой, как так? Так, ребят, сейчас мы хотим проверить, насколько она разгоняется, за сколько секунд она разгоняется действительно до сотни. Поставили спорт режим, установили режим дисплея Acceleration Timer. В этом режиме мы можем увидеть реальные показатели. Ты готов, Антоха? Да. Поехали. 4 секунды. Ребята, 4:03. Ты разогнался. Слушай, ну блин, вообще просто вжимает. У меня такое чувство, как будто я на космическом корабле летел, блин. Это просто нечто. Нет, ну это суперкар, Антоха. Это не автомобиль, а динамичный язык, ты его назвал. Это суперкар. Приборную панель вы можете выбрать в классическом стиле. В этой приборной панели у вас с левой стороны датчик рекуперации и с правой стороны спидометр. По центру отображается давление в шинах, а также другая полезная информация. Центральная информационная панель может меняться. Здесь вы также выбираете информацию, которую хотите, чтобы у вас отображалась. Еще раз передаем привет нашим менеджерам по продажам, российским. Ребята, вы бы знали точно эту функцию. А мы спрашивали у наших братьев-китайцев, говорим, как можно быстро поменять скорость вентилятора, не уходя с режима карты. Потому что у меня здесь карта, у меня есть навигация, мне нужно знать, когда повернуть направо, налево. Я не хочу отсюда уходить, но я хочу изменить скорость вентилятора. Оказывается, есть на руле кнопочка, опять же режим Fan Speed, и вы здесь меняете. На этом мы закончим с монитором водителя. Рассказывать можно бесконечно долго, здесь очень много функций. Давайте перейдем теперь к центральному монитору. Как я сказал, он может отображаться как в горизонтальном виде, так и в вертикальном. Я думаю, что в вертикальном виде он будет более информативный. Карта, новости и музыка. Сверху погода. Здесь управление как в обычном андроиде. Кнопка назад, кнопка Home и кнопка отобразить последние окна. Меню автомобиля. Режим рекуперации. Или стандартный, или повышенный. В повышенном режиме, соответственно, автомобиль будет больше заряжаться, но и будет больше сковывать колеса при торможении, при холостом ходу. Режим зарядки или стандартная, или это быстрая зарядка. Дальше у нас идет Vehicle States, состояние автомобиля. Информация об автомобиле. Если у вас возникли какие-то проблемы с автомобилем, то они будут отображены в данном меню. Дальше. Отображение подсветки салона. Красивый цвет на торпеде. Вы можете его менять. Можно поставить, допустим, белый, зелененький, или цвет огня. Ну, цвет огня, вот он, да. Такой у вас горит камин. Или же вот красный такой, бордовый. Так. И настройка, соответственно, здесь яркости больше-меньше. Дисплей. Яркость дисплея. Двух дисплеев. Сверху у нас яркость дисплея водителя. Снизу яркость центрального дисплея. X-Mirror. В этом меню вы управляете настройками зеркал. Автофолдинг. Режим автоматического складывания зеркал при парковке. Flip while reversing. В этом режиме зеркала будут убраны при движении назад. Функция Greeting. В этой функции вы включаете или отключаете приветствие вас голосовым помощником. Также есть разные варианты управления рулем. Комфорт и спорт. Интересная функция, ребят. Когда вы звоните через систему автомобиля, автоматически система уменьшает скорость кондиционера, чтобы шум кондиционера не мешал вам разговаривать. Двери, окна и замки.
В этом режиме вы можете активировать или деактивировать управление окнами и дверьми с пульта. Допустим, здесь при длинном нажатии вы можете опустить или поднять окно. Engine Simulator Sound Source. Если вы соскучились по родному бензиновому движку, вы можете здесь включить звук мотора. И вы будете ехать, нажимать на газ, и он будет реветь. А давай мы еще раз передадим привет нашим менеджерам по продажам в России, потому что они бы нам точно бы продемонстрировали данную функцию и рассказали бы о ней. Еще раз вам привет. Дальше D-Pilot. Здесь можно как активировать, так и деактивировать автоматическую систему от столкновения. Верхнее меню — отображение уведомления о предстоящем столкновении. Нижнее — это срабатывание автоматического тормоза при обнаружении препятствия. Lane Assistance System – система помощи при движении. Blind Spot Detection – отображение целей в слепых зонах. Включить-выключить. Отображение дорожных знаков. D-Link – это интернет-система, разработанная Huawei, которая работает с сетями 5G. В дальнейшем они собираются улучшить прошивку данного автомобиля, улучшить автопилот, и для этого им нужна будет система 5G, которая имеется в этом автомобиле. Этот автомобиль на сегодняшний день является первым автомобилем со встроенной системой 5G. Здесь у нас прячутся подстаканники и подсветочка, 2 порта USB. При использовании вы не промахнетесь. Подстаканники идут с выдвижными упорами, очень удобно, точно так же, как это сделано в Ливане. Кстати, не во многих машинах я видел эти упоры. Обычно делают просто подстаканники. Селектор переключения передач. Вот это уже совсем другое дело. Не то, что Cherry Tiggo, селектор в виде шайбы. Здесь все интуитивно понятно. Драйв, назад, парковка. Есть также ручник электронный. При необходимости вы можете использовать и его. По центру кнопка запуска двигателя. С левой стороны аварийная сигнализация, активация режима автопилота, автоматическая парковка, автохолд. Отдельно выведена кнопка смены режимов рекуперации, стандартный или повышенный. С правой стороны переключение между эко и спорт режимом. Включение обдува стекол, включение кондиционера. Ребят, задний ряд. На заднем ряду в топовой комплектации имеется 3-й монитор. Это монитор управления системой климат-контроля и мультимедией. В прошлом нашем видео мы сказали, что здесь можно смотреть мультики детям. К сожалению, нет. К сожалению, это не так. Здесь, соответственно, управление климат-контролем, управление мультимедией, управление освещением в салоне, регулировка наклона кресел. Кстати, вот передняя. Регулировка переднего кресла пассажира. Также можно регулировать задние кресла пассажиров. Вот они. Выезжают. Видно, да? Вот. На дисплее выбираете нужное кресло и управляете им. Управление крышей, регулировка громкости и выключение дисплея. Ребят, подстаканники. Подстаканники выполнены очень добротно. Есть упоры. Ничего не люфтит, ничего не болтается. То есть здесь вполне комфортно они расположены. В дверях есть автодоводчики. Нажали. Стекло опускается не полностью. И также в дверях есть управление креслом. Вот эта рукоятка управляет наклоном кресла. Вот, смотри. Подняли, опустили. Посередине в каждой комплектации, минимальной, максимальной, имеется мониторчик, небольшой мониторчик управления климатической установкой. Настройка направления действия кондиционера и, соответственно, скорость. Скорость и температура. Дефлекторы регулируются направление и скорость. Снизу имеется розетка. Розетка на разные стандарты. 220 вольт, 2,2 киловатта. Все это спрятано. USB, кстати, здесь нету. Сзади может регулировать подъем подголовников. Здесь у нас есть крепление Isofix. Багажник у автомобиля довольно большой, как и
практически во всех автомобилях китайских здесь нет ни запаски, ни докатки. Но при желании вы можете выкинуть вот эту вставку и разместить сюда под низ запаску или докатку. Очень полезная функция – лючок для лыж. Ребят, ну а на этом все. Надеюсь, вам понравился данный ролик. Если что-то вы хотите узнать дополнительно, напишите в комментариях, и мы ответим вам на это. А с вами была компания PandaWay из Китая. Будьте с нами, впереди много интересного.